Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня мы с вами разберем, что такое храп. Ну, есть медицинские показания, когда человек храпит, а есть психосоматические показания. То есть человек храпит. Это как животное рычит, да? То есть он рычит и предупреждает, что я не хочу тебя видеть, чего ты приперся на мою территорию. То же самое происходит и с человеком. Часто бывает, мужчина так храпит дома, но уезжая куда-то на курорт или к друзьям в гости, там он не храпит. Что с ним происходит? Почему он так реагирует на свой дом или на свое окружение, или, может быть, на свою жену? В этом нужно разбираться. И храп убирается очень легко. Всего вам доброго, подписывайтесь на канал, ставьте лайки.